Продолжаем разговор о входовой части Opel Vectra B. Появился стучок задней подвески. Определил, что это износилась втулка стабилизатора. Вот она. Поскольку достаточно неудобно ее отворачивать, вверху там болт, до него добраться очень сложно. Я-то его открутил, но скобу эту я извлечь не смог. Я не смог саму скобу снять с болта, он приварен. Ну, не смог. Но стук-то раздражает, и я так посмотрел на это. Вспомнил, что лень все-таки двигатель человеческого прогресса. Я завернул в уголки стабилизатора, вот сюда, 2 самореза. Таким образом, уплотнив его и устранил зазор, который был. Резина, она такая штука, что может уплотняться. Ну, износилась она, износилась. А так мы взяли и устранили. Сезон я отъездил лето. Стук у меня не появился. Люфт у меня могу показать. Ой. Люфта нет. Сколько еще проходит, не знаю. Появится снова стук, я заверну саморезы большего диаметра. Я не думаю, что это на скорость отражается. На безопасность тоже. Такие дела. Всех благ.